Предприятие за прошедший период работало в штатном режиме, мусор вывозился. На прошлой оперативке я зачитывал должников, которые не хотели или не было желания платить за вывоз мусора, за услугу. Всем этим предпринимателям было направлено письма предупреждения до сегодняшнего числа. Если сегодня они не оплатят до конца сегодняшнего дня, то с завтрашнего дня будем принимать, предпринимать радикальные меры. По зарплате. Зарплата выплачивается, долгов нету. Предыдущие долги тоже потихоньку платятся по мере возможности. Еще есть у нас один должник, это ЖРЭО. У нас было согласованное решение о том, что они проплачивают часть долга Раз в месяц плюс текущие долги. Так вот, опять же, они в очередной раз проплатили только один долг, часть долга, а текущих долгов не проплачиваются. В связи с этим у меня будет вынужденная мера. Наверное, перекроем опять им въезд на полигон. Потому что ну, все те договоренности, которые мы с ними договариваемся, они не выполняются. Нет, вот это, как в Владимир Васильевич, Владимир Васильевич мы, решили, мы решаем эти вопросы в суде, но согласно этих судовых решений, оно длится годами, и потом накапливаются долги, которые мы потом не можем не погасить ни по части налогов выплаты, ни по части всего. Решение судового взыскания суммы можно потом подавать дополнительные иски о взыскании затрат с сильных филляций. Есть такая практика? На, по зарплате, ну, что что на, полигоне? По, на полигоне делается э, уборка небольшая. Сейчас люди выходят, убирают вокруг, э, соответственно, и начинается, ну то, что начинается, по мере возможности делаем э, пересыпку мусора, которая есть. По поводу санитарного состояния полигона, -то, -то... Пока он соответствует нормам. Проверка, а, проверка, там, проверка была, проверка, была, проверка. была? да, была проверка, а, да, а да. А да.